А сейчас мы пригласим вас на юбилей. Исполнилось 10 лет с тех пор, как чувашские гусли кесле стали полноправным инструментом в детских музыкальных школах нашей республики. Осенью 1997 года в Чебоксарской детской музыкальной школе номер 4 был открыт класс кесле и успешно работает по сей день. В этой школе состоялся большой праздник, посвященный замечательному юбилею. Собрались здесь фанаты своего дела, те, кто заинтересованы в развитии нашего чувашского музыкального искусства в целом, и тех, кого интересует наша деятельность музыкальной школы в частности. Я думаю, вы догадались, что речь идет в данном случае о наших чувашских гуслях, которым вот буквально недавно исполнилось 10 лет. Гусли получили стимул для дальнейшего развития. Опять же, много было сделано и в плане популяризации. И самое главное, была разработана программа, которую в полной мере можно назвать авторской программой, потому что аналогов этой программы нет. Это эксклюзивная программа. Почти все произведения, которые вы услышите, это ее дел, рук дел. Ее рук, не только рук, головы, ее желания, ее таланта. Вот вся она в этом. Чуваши гордились этим инструментом. Не умели играть, но на ярмарке покупали и вешали на стенку дома. Это же такое украшение. Это как арфу поставить или там рояль какой-нибудь изящный поставить. Вот в крестьянском доме в 19 веке на стенке висели такие лакированные гусли, там, я уж не знаю, как тогда украшали их. В общем, жаль, что мало, но огромное спасибо школе вашей, что вы все-таки это сделали, как вот в американских голливудских фильмах, мы это сделали, мы победили. Вот вы уже 10 лет вот эту победу делаете. И поэтому спасибо. На самом деле, я знаю, когда хорошее мероприятие, пригласят этот коллектив, это так красиво, это так нежно, и это так богато, никакие гитары не заменят. Симфонический оркестр не заменит, баян тем более. А вот такая красота, нежность, вот что мы сейчас услышали и еще услышим, вот ее надо как-то вот в жизни так распространять шире, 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 потому что чувашская культура. Дело не именно вот в чувашской культуре, а вот современная культура, она такая стандартная вся. Вот у нас всякие эти самые треки, записи идут и по телевидению, и по радио, и в записях, везде кругом, вот в маршрутках музыка какая-то крутится. Но нет чутья, а что такое вот глубокое, чистое, свое. Все
Основателя класса Кесле Марину Гусеву сегодня поздравляют музыканты, коллеги, и все же услышать хорошие слова от первых учеников приятнее всего. Для них музыкант и педагог делает обработки песен, сочиняет музыку, привлекает профессиональных композиторов, впервые разрабатывает профессиональную методику игры на этом инструменте. Класс Кесле похож на небольшой музей. Здесь любовно собраны музыкальные инструменты разных народов. Среди них есть и очень редкие для Чувашии. Одна из стен увешана почетными грамотами и дипломами. Ученики Марины Гусевой много выступают, участвуют на различных конкурсах и фестивалях. Гусли – удивительный инструмент. У разных народов существуют его разновидности. У карелов это кантели, у русских сразу две разновидности – крыловидные гусли и гусли звончатые. У чувашей так называемые шлемовидные гусли. Все они обладают своими индивидуальными исполнительскими возможностями и окраской звука. Чувашский кесле называют часто горизонтальной арфой. Имея более 30 струн, он обладает большими возможностями. В старой сельской чувашской культуре кесле занимал очень важное место. Был незаменимым инструментом на вечеринках, которые назывались улах. Играет Саша Самятина, ученица Марины Гусевой в Чебоксарском музыкальном училище. Здесь она также организовала класс кесле, чтобы готовить преподавателей для школ республики.